На то, у нас чтобы... не торговая точка. И мы и торгуем. Что? Если она, она пришла работать на предприятии, у нее есть директор, она, во всяком случае, хотя бы оговаривает, должна свои действия. И я здесь не в бирюльки играю. У меня здесь некрасивые губы накрашены, как в других центрах. Особой рекламы для нас делать не надо. Нас город весь знает, нас город любит. Мне надо заработать деньги. У меня сейчас проблемы. Мне нужны деньги, реальные. И получается такая структура обманутых ожиданий. Я чувствую себя как бы неполноценной. Мне не поставили четкую задачу. Мне не описали, какие, что от меня ожидают. Чудо, но ну, я его сделала. Я же сказала, ожидание одно было. Мы хотели просто сделать аукцион, распродажу и получить средства для того, чтобы доделать отопление. Я расстроилась, если честно. Вы сказали, мне нужно провести аукцион, вот этого давайте сделайте давайте эти вещи и так далее. Я сказала, вы поставьте мне пленит. четко задачу. Четко и что вы, вы ожидаете? Как... Подождите, дайте я договорю. Давай. Какой продукт вы от меня ожидаете? Это был мой вопрос. Аукцион это очень хорошая штука и если это организовать правильно, привлечь нужных людей, то это действительно очень можно было бы хорошо выйти из нашей ситуации. Наверное, все-таки я слишком напористая в определенных вещах. Так поняла, что работу, которую я ожидала получить как постоянную, я наоборот ее просто потеряла. Заходить у помещение Академии уже не было сенсу. Подорож Оксаны, яка так легко починалася, завершилася цілковитим фиаско. Мільйонер вижила, однак, здебільшого, завдяки чималій підтримці людей у Бердянську. Оксана усвідомила, реальне життя інакше, ніж здається, на перший погляд. І мерседес, який везе на курорт, іноді може бути лише початком великих неприємностей. Дивіться далі: чи варто мільйонеру боятися перевтілення? Дуже сильно тривожусь». Хто доведе депутата до сліз? І кому з нових знайомих Оксана вирішить допомогти у Бердянську? Предложу на вибор. Через кілька хвилин відкриється головна інтрига шоу. Все! Ви мені обіцяли курорт? В принципі, я без претензій. В течение этой недели э, Господь посылал очень интересных людей. Все это было вот просто от души настоящим. Для меня это очень ценно. Сегодня за правилами шоу до Оксаны Калетник повертается ее статус и гроши. Оксана, ждем тебя летом! Она снова миллионер. Найбільша інтрига кому із нових знайомих наша героїня допоможе і як сприймуть її перевтілення у Бердянську. Дуже сильно тривожусь а том, щоб ні у кого не було відчуття, що вот жаліє та тому що може бути із був со мною відкровенним. Протягом усього проекту Оксана намагалася не виказувати своїх емоцій. Але цього разу все буде інакше. Здравствуйте. Меня зовут Оксана Калинник. Сейчас я есть депутат Седьмого созыва Верховного Совета. Вы настоящие, и люди, которые сюда приходят, они настоящие. И здесь действительно очень много любви. Я хочу вам небольшую донорскую поддержку сделать. Спасибо огромное. Бордянскому центру детей аутистов миллионер подаровала 16 тысяч гривен. Это просто чудо. Волнение, конечно. Трепет, радость. Ну, немножко плакать хочется. Хочу не терять с вами связь. Попробовать действительно сделать хороший закон для того, чтобы была хоть какая-то подборка и помощь. Это важно, чтобы мы друг другу умели помогать. Если у меня сегодня для этого есть возможности, я буду стараться объяснить это другим. Костя с Леной, еще раз хочу сказать, это удивительная пара. Мне очень хочется, чтобы у них состоялось романтическое путешествие. Господарь и в якому жила миллионер, шокованы и перевтеленням. Вони не наймуть віри ні власним очам, ні вухам. Я хочу вам сразу подарить сертификат, который у вас будет обменен на полностью приготовление mm -hmm. и mm -hmm. с оформлением mm -hmm. ваших паспортов mm -hmm. со всем остальным для того, чтобы вы могли попасть в город мечты Кости, который скажет, станет, мне кажется, мечтой Елены, в том числе. Костя все життя мріяв про Будапешт. Але до сих пор ни он, ни жена, через базращивья никогда не были за кордоном. Я 18 лет занималась бизнесом. Пять лет назад начала заниматься общественной деятельностью. Я еще и депутат Верховного Совета. И ну... когда вы сказали, что надо их всех вывести и расстрелять, мне так, знаете, меня так... Я в шахту. В шахту. Хотя бы и про, шахту. про шахту. Мне очень не хочется потерять вот ту искренность, дружелюбность, открытость. И правда, какую-то человечность, которую удалось здесь обрести. Однако найбільша интрига нас чекала в Академии, где Оксана працювала. Чи пустят тут миллионера на поріг после скандала? Я вам очень благодарна, что вы на самом деле вот, казалось бы, за эти несколько дней показали мне такой прекрасный коллектив вдохновения, творчества, и вы действительно душа этого коллектива. Александр, вы вообще меня вдохновили своей стойкостью, твердостью и бодростью духа. Я знаю, что вы опановываете специальность юриста. Я хочу, чтобы вы попробовали свои силы в коммерческой структуре как юрист. Я думаю, что с вашими взглядами, стойкостью и твердостью вам удастся вообще на самом деле... Это приглашение? Это, сделать. это для приглашение. Саши. Да, это приглашение для Саши. Спасибо. Я оставлю визиточку. Здесь есть вот как раз название компании, которая уверена, что примет вас на работу. Хорошо, спасибо. Мы будем да. очень рады. Людмила Васильевна, как подчиненная я поняла, что я вас расстроила, потому что у вас были большие ожидания именно от аукциона. Я ей предложу на выбор. И мне самой будет интересно, что конкретно она выберет. Скажите, а какую сумму вы ожидали получить? Минимум 5-7 тысяч, максимум 30. Здесь 20 тысяч. Я предлагаю вам либо же деньги, или же возможность совместно организовать аукцион в Киеве на более высоком уровне. Я возьму на себя... Полностью все, что связано с организацией процесса. Это и организация зала. Я думаю, что нам удастся пригласить хорошего специалиста в этой области. У вас есть выбор. Мы выбираем аукцион. Вы выбираете аукцион? Конечно. Вы меня очень порадовали по этому поводу. Потому что на самом деле... Думаю, мы никак не... Вы думали, мы хотим денег от а вас? Вы действительно для меня абсолютно с каждым шагом неожиданность. Я в своей жизни миллион раз убеждалась, что действительно, когда ты смело движешься по жизни и готов рисковать, ты получаешь многое. Вот именно так я складывала свой успех. Я 18 лет занимаюсь бизнесом. Ну а вот а... что вы руководитель, это было сразу видно. Сразу видно. Конечно, вы очень быстро принимаете решения. Вы просто не слушали никого. Я могу коллективу представить нашу гостью уже не в качестве нашего э, сотрудника, да? А в качестві народного депутата України Калетник Оксана Ніколаївна. Депутат Оксана Калетник дотримала слова і почала лобіювати інтереси дітей-аутистів в парламенті. Олександр став шановним фахівцем у комерційній структурі. А Академія Ремесел уже через три тижні продавала свої сувеніри на благодійному акціоні у Києві. Тисяча гривень раз. Тисячі сто. нас сейчас с фондом уже есть денег. Уже есть 50, да? И внесу к сумме, которую вы собрали, еще столько же. Надежды, они должны сбываться. Зароблені на аукционе 100 тысяч дозволили Людмиле не лише погасить все борги, але и начать ремонт приміщень и на целый рік закупить материалы для навчання. Мы способны быть счастливыми, но эта способность зависит от того, насколько мы готовы в это верить.